Друзья, приветствую! На связи Вариатор-центр Владивосток. В работе у нас будет сейчас Nissan X-Trail NT32 15 года. Автомобиль, каких часто бывает в ремонте много. У него такая вот чуть предыстория, давайте расскажу. Он выкатал свой ресурс, там пробег, давайте посмотрим попозже. Выкатал свой ресурс, со слов владельца. Появилась ошибка вибрация CVT, физически ощущались провалы динамики со старта, завышение оборотов, тряска, ну это как пробуксовка ремня, да. Отдал в своем городе, он у нас иногородний, в своем городе отдал автомобиль на ремонт, там сделали частичный ремонт. И вот мы сейчас разберем, посмотрим, какой вообще ремонт, какого качества. Все это покажем на видео. Сейчас приступим к демонтажу вариатора, и заодно покажем пробег, какой на нем. Ага, так, друзья, 150 тысяч пробега на этом X-Trail, если верить одометру. Ну так, по состоянию, да, косвенно скажем, ну похоже, что этот пробег. Вот. И еще, да, добавлю, что ошибку вибрацию CVT ему стереть не смогли. Вот тут мастер, который делал. То есть нет оборудования. Вот, выполнил просто работы по там, частичному ремонту вариатора. Ошибка вибрация CVT так и осталась в блоке управления. Ну, соответственно, и калибровки никакие тут не установлены. Ну, в общем, вариатор снимем, разберем, покажем. Друзья, мы приступаем к разбору вариатора. Отдефектуем, покажем все. Да, это вот черный X-Trail 32. Сразу можно, да, заметить, то, что вариатор уже разбирался, ремонтировался. Герметик вместо розового красный. 15 год, вот у нас указан. Причем крышка конусов-то не вскрывалась. Очень интересно. Скорее всего, тут меняли подшипники. Не скрывая крышки. Ага. Или купили контракт на переднеприводный, переделали на ВД. Ну, такое тоже может быть, кстати. Ну ладно, не торопимся с выводами. Сейчас вскроем, видно будет. Там обычно, когда такие дилетанты меняют подшипник, там все забито и видно, что Ну, увидим, да. присутствовали, да? С вариатором, да? Ну, есть фрикционный осадок. Стружки-то нет прям ярко выраженных ежей. Кстати, поддон легко снялся, да, еще даже не прилипший был. Масло, наверное, меняли. Нет, Нет? нет, это нормальная оригинальная прокладка. Заводская, да? Меняли, да. Вот, по ней и по болтам видно было, что хорошая прокладка. Даже это, вот видишь, налет какой от времени. А гидроблок поменяли? Ну да. Ну мы сейчас по соленоидам еще глянем. Этот не затянутый был. Ага. Этот тоже не затянут. Да. Все-таки гидроблок тут менялись, скрывали поддон. У меня надписи совсем другие. Двадцатого года. 20-й год. Да. Не знаю, что вот это означает. Да, у нас на наш 20-й год. То есть либо это 28 здесь пишет X, либо 29X.
То есть в зависимости 16 или 17. Ну, в общем, да, факт, друзья, что тут был произведен когда-то частичный ремонт. То есть мы видим, что вскрывалась передняя часть корпуса. Сейчас мы ее тоже вскроем, попробуем проанализировать, что там меняли. И заменен гидроблок. Так, видим, да, друзья, ремень у нас задран. Какой-то частичный был ремонт. Частичный ремонт. Ну, на конусах есть наработки. Вот видим, да, пробуксовка, следы пробуксовки. Получается, вариатор этот ремонтировался, владелец знает, ремонтировался в его городе. Со слов мастера, ремень, конусы в момент ремонта были в норме. Вскрывал колокол, менял там какую-то шестеренку, то есть, ну, это со слов владельца, да. И, ну, опять же, давайте, если не вскрывалась крышка конусов, как можно было оценить состояние ремня? То есть мы вот даже через, Только вот через... да, сняв гидроблок, вот, да, мы через окошечко можем увидеть только вот горбушку ремня и ведущий конус. При этом нет возможности увидеть рабочий протектор. Ну, только если, конечно, не зеркало, эндоскоп, да, ну, может быть, так выяснить. В общем, ремонт произведен частичный, да, сейчас посмотрим, какая там шестереночка была заменена, или, может, подшипничек действительно. Меняли. Подшипник, что-то там такое все. Смотри, он экранчик пожеванный, побитый. И вон там все пожевано. Да, друзья, меняли подшипник промежуточной шестерни. Вот если приглядеться, там есть следы, набои. Вон там. Ты смотри в экран и как скажи, что увидел. Ага, давай сейчас это палочку возьму. Да, вот. Видите, вот здесь в корпусе постели подшипника обоим есть набоины. Ну, мы их ремонтируем, покажем. А также, смотрите, у нас есть, видите, какая наработка по подшипнику дифференциала. Как будто подшипник работал в зажатом состоянии. Вот это. Ну и вот видим на роликах риски. Риски натертости. Видите, да? А вот здесь, допустим, на окончании роликов, вот они блестят как новые. То есть вот, скажем, серединка была задействована роликов под нагрузкой. Ага, показал? Да. Ну а к тому же вот здесь следы разрушения чего-то. Ну, это шестеренка, наверное, уже. Вон. Обломки, да, видимо, пережевывались. Сейчас я покажу еще что-то. Нету шайб. Или А шайба пожеванная там вся опять зажата, как этими людьми, Да помнишь? нет. Дело в том, что весь прикол то, что шайба стоит вот здесь, а здесь не должно быть шайбы. Ага. Здесь не ставится шайба, шайба ставится. Поэтому и наработки на О, да, второй подшипник дифа тоже, видите. Прям видно сепаратор даже местами
с наработкой. Вытащим вот этот, посмотрим. И тут шайба стоит, кстати. А там не должно быть. Ну и по вот этим вот Следам износа, да? вмятинам видно, да, что этот... О, Вытаскивай. всё. Вытаскивай его пальцами сразу. короче, Прокручивается обойма. да. Тут Тут, скорее всего, корпус под замену. корпус менять, да, однозначно. Стружки. Напрочь. Клапан задран. Напрочь, да, и подклинивает. Видимо, насос тоже вообще Да, там не вытаскивали. Вон, смотрите, стружки сколько на датчике. чуть-чуть подгоревший. Ну да, есть потемнение фрикционов, реверса. Видите, нормально. Ну да, рабочее состояние. Так. Повыбиваем обоймы. Смотри. То есть вот это обойма, видишь, в раковине. Ага. То есть обычно, когда вот этот подшипник крошится, сюда летят обломки. И здесь шариками прям вкатывается, да, вот эти все. Вот, видишь, раковина. Каверночки, да? Да, Раковиночки. То есть еще б чуть-чуть, но и это подшипник тоже бы начался разрушаться. Не, ну он уже имеет такой чрезмерный износ, конечно, и незначительные, так сказать, на первый взгляд, незначительные дефекты, но эти подшипники дальше будут разрушаться, если их не поменять. Так вот. Ага. Я думал, там он шайбу подложил. А это Куски, что это? Клей, что ли? алюминиевая паста. Видать, тут также проворачивалась. А, приклеил. Приклеил на алюминиевую эту пасту. Клей алюминиевый, видишь? Угу. Не, вообще это называется этот склей для фиксации подшипников, он даже продается. Такой вот. Нет, ну давайте так, в вариаторе любой клей это вообще Смотри. излишество. Я про что?
Здесь подшипники конусные. Здесь уже вымерено расстояние, Ну, да. то есть прижимание, да? То есть тут уже нельзя сюда ничто подкладывать, потому что тут появляется зазор. Соответственно, сюда подкладываем. Почему здесь такие вот полоски? Потому что уже был зазор неправильный. То есть, а вот эта шестеренка В осталась зажатом, зажатая. в зажатом состоянии. Да? Смотри, сколько тут вот этого. Клея. Да? Фиксаторы. Ну да. Короче, ну мы такое не делаем. Мы, если видим вот такое, то мы меняем корпус. Да, друзья, вот этот корпус пойдет в утилизацию. Тут, да, тут подразбило. То есть смотри, даже эта маркировка от подшипника отпечаталась, вот буквы. А давай ковырнем, какой слой. Клей, да? Какой Ну вот, слой? видишь, вот. Ага. Ну, соответственно, подшипник тоже, видите, какие полосы на нем. То есть он, вероятно-то был вот этот, да, заменен и работал в зажатом состоянии. Наработка какая появилась. Друзья, скажем, не часто, но периодически мы встречаем подобные варианты решения тех или иных недочетов по постелям подшипников. Встречали и на эпоксидную смолу приклеенные подшипники, там, на суперклей приклеенные, то есть по следам, да, мы это наблюдаем. Встречали даже втулки компенсирующие, вытачивали, там, ну, видимо, где-то в провинциальных городах, там, может быть, поселках, где нет возможности заказать. Вот, то есть решения такие на коленке. Вот. Смотри, Ага. вся обойма в раковинах. Так, видно, да? Прям раковина. И кольца Сатурна. И кольца, да, натертые. Короче, такой ремонт так себе. Ну вот на роликах подшипников, видите, вот эти вот полосы, это следствие чрезмерного износа, когда подшипник работает в зажатом состоянии. Вот они, по обеим сторонам на паразитке. Друзья, подытожим по дефектовке. То есть у нас был до этого ремонт. Ремонт частичный. Ремонт, ну, так себе сказать, мягко сказано, да, качество так себе. Суть в том, что мы не знаем, кто экономил на ремонте, то ли владелец, то ли мастер, да, то есть тут это не наше поле ответственности. И мы не знаем, да, в точности, как тут производился ремонт, по какой методике. Мы вот можем сделать выводы на основе там анализа и наших предположений. То есть ремонт производился частично, вскрывался только колокол, передняя часть вариатора. Конусная крышка не вскрывалась. Со слов мастера, то есть это со слов владельца, мастер ему говорил, что ремень в нормальном состоянии. Может быть, оно и так было на тот момент. Хотя, опять же, рабочий протектор ремня мы никак не сможем увидеть через окошко, да, под гидроблоком. Видим только вот горбушку ремня и часть ведомого конуса, ведущего конуса. Чтобы посмотреть на протектор, то есть нам надо либо зеркальце, либо там, эндоскоп внедрить. Да. Ну, допустим, ремень был целый. Гидроблок установили новый. Клапан в насосе у нас имеет значительные задиры, и он там клинит. Да. Он прям конкретно. А он родной или нет? Такое чувство, что может он его там пытался полирнуть. Ну, то есть клапан штатный. Затрудняюсь, да, с точностью сказать, что там менялся клапан или не менялся, или насос менялся или нет. То есть по факту у нас стружки в поддоне-то особо много нет.
да, но факт пробуксовки ремня есть. С чем это можно связать? Вот, да, по поводу подшипников, которые вот были заменены, да, и установлены на вот эту, на фиксатор. То есть у нас разбит корпус, проворачивается обойма, и обойма была зафиксирована. В связи с этим у нас уменьшается, да, зазор подшипников. И то есть вот у нас эти подшипники-то конические. Подшипники конические. Вот. Зазор рабочий вымерен еще с завода. Да, у нас есть всегда шайба, которая подкладывается на обойму. Она и выбирает нужный зазор. Так как здесь у нас сторонний фиксатор, он дал тоже свою величину, свою толщину. И у нас промежутка, получается, когда мы корпусом все это дело стягиваем, да, промежутка находится в зажатом состоянии. То есть вот и подшипники работают под чрезмерной нагрузкой в зажатом состоянии. Вот. Также у нас подшипники дифференциала, скорее всего, были проигнорированы к замене. Хотя тут даже по сепаратору видно следы каких-то натиров. Да, видно. Также и здесь видно, да? То есть предположение, да? Вот. Да, прям наработка. Видно. Вот этот подшипник тоже должны были поменять, но его не поменяли. Видишь, он весь в раковинах. Это Вкрапление. стружка еще, да, от первого того подшипника, который разрушился. Вот. Ну и вероятно, да, ну с учетом того, что гидроблок-то у нас новый, регуляции давления должны быть в норме. Да, ошибку-то вибрации CVT так и оставили, то есть у мастера не было возможности там ее затереть, установить калибровки. Но тоже такой нюанс, который может повлиять. То есть вот есть вопросы. Не установлены калибровки, не удалена ошибка по 17F0, вибрация CVT. Подшипники шестерен в зажатом состоянии. Насос тоже под вопросом, менялся или нет. Возможно, также подклинивание клапана, и у нас некорректное линейное давление. Да? То есть гидроблоку просто регулировать потом нечего, когда линейное давление не номинальное. Либо, допустим, переизбыток, когда он заклинил в закрытом положении. Вот, 3 вопроса. Насос, калибровки, подшипники. Корпус, да, корпус. Там, наверное, очевидно ведь было, да, мастеру ведь было очевидно, что корпус уже изношен, обоймы проворачиваются. То есть это решилось фиксатором обоймы подшипника. Ну, фиксатор подшипников, может, дело-то и хорошее, друзья, но области применения, они не ориентированы ведь на именно вариаторы. То есть это агрегат, который постоянно находится в температурных режимах, циклы там разогревов, остываний. Все вот эта вот смазка омывается маслом. Также вот не учтено вот этот вот зазор, толщину, которую дал этот фиксатор. Может быть, где-то на каких-то сухих узлах, так скажем, фиксатор подшипников будет эффективен, где не омывается маслом, где нет каких-то чрезмерных нагрузок и изменений векторов нагрузок. Да? Ну, здесь качественный подход к ремонту. Изначально нужно было заменить корпус. Ну, также есть технология завтуливания, но экономически проще и выгоднее корпус поменять. Ну, по крайней мере, нам. То есть нам проще взять с полки отличный корпус и в него собрать вариатор. Мы, в свою очередь, друзья, со своей стороны стараемся делать максимально качественно. Тут, ну, знаете, даже уже и старания это, по сути, наверное, излишне, потому что мы уже, в принципе, добились наиболее качественной технологии ремонта этих вариаторов. То есть делаем так, чтобы, не дай бог, не было рецидива, там, гарантийного возврата, чтобы, во-первых, клиент был доволен, чтобы там, знаете, даже спустя там лет 5-7, когда вариатор, который мы отремонтировали, вновь выкатает свой ресурс, ну давайте так, по-честному, это же не вечный механизм, да, не вечный агрегат. Мастер, который будет разбирать
наш вариатор, опытный даже мастер, не поймет, что этот варик когда-то разбирался. Ну, за исключением нюансов, там, да, маркировки на новом гидроблоке, да, это, естественно, все заметно, там, новый QR-код и так далее. Но именно вот касаемо плана сборки, все делается максимально по заводскому. То есть, как будет методика ремонта выглядеть у нас. Берем новый корпус, ну, скажем, не новый, да, честно, берем БУ корпус, но состояние нового, то есть в котором будут постели, постели подшипников будут в норме. Обоймы будут запрессованы новые, с натягом, как положено. Подшипники все меняются на новые. Естественно, конус и ремень, насос, гидроблок, это уже как бы всем известно заезженные детали вариатора. Вот. Но опять же, всем известные конусы, ремень, гидроблок, насос. Но на этом не заканчивается ремонт вариатора. То есть вот, ну и подшипники, да. Вот есть такие нюансы, которые могут впоследствии повлиять негативно и повторный выход из строя агрегата. Да, друзья, предвижу вопрос и порой слышу, зачем вы меняете все подряд? Ну вот ведь налицо неисправные детали, которые выявлены при дефектовке. Вот их меняйте, остальное все нормально. Но нет, друзья, детали, которые вышли из строя, там задранные ремни, конус, гидроблок, очевидные, да, дефекты. Но есть еще, давайте так, что у остальных деталей, которые остаются, также есть свой ресурс, который имеет ограничения. И дабы эти ограничения по другим деталям не наделали нам ремонта по гарантии, да, и чтобы все-таки на долгосрочную перспективу работал наш отремонтированный агрегат, меняем все. Дабы исключить даже, там, пускай через там, 50 тысяч пробега, поломку подшипника, износ подшипника, к примеру, да. Поэтому меняется все. Качество ремонта, ремонт из новых запчастей, гарантия успеха. А вот другой вариант. Частичный ремонт, вот то, что мы видим. Заменили только то, что показалось неисправным. Да и тут привнесли таких креативных, скажем, методов по фиксации подшипника. Вот к чему все это приводит, друзья. Частичный ремонт, если вы сами владельцы автомобиля выбираете частичный ремонт, ну, вы эти риски берете на свои плечи. То есть в последующем придется еще заплатить. И по итогу, там, скажем, второй ремонт, еще сумма денег, и за 2 ремонта это переплата по итогу. То есть лучше один раз, считаю, сделать качественно, один раз вложиться и забыть об этих проблемах, ездить там еще свои добрые там 150-200 тысяч на этом вариаторе.